Всем привет! Сегодня вот последний разговор о реабилитации нарциссов. Поговорим мы о самооценке. Самая здоровая позиция психологии – это позиция очень известная, называется «я окей, ты окей». Вот представим, да, как константу, как ноль, да, самооценка самая стабильная «я окей, ты окей». Это значит, что моя самооценка не зависит от других людей. То есть все-таки почему ярко выраженные нарциссы не выздоравливают? Потому что их самооценка всегда завышенная. Их внутренний токсичный критик направлен против людей, против всего мира. И он как бы завышает им все время самооценку, говоря им о том, что вот эти люди недостойные, вызывая презрение, вызывая злость. У ярко выраженных нарциссов получается такая дилемма, что чтобы выздоравливать, им нужно сознательно занижать себе самооценку. Ну, а это, как вы сами понимаете, довольно странное, да, такое требование, занизить себе самооценку. И поэтому ярко выраженные нарциссы все-таки не поддаются лечению, потому что они не готовы расставаться с той структурой личности, которая поднимает им самооценку. Но если все-таки ведущее ядро личности не поглощение борьбой, не нарциссизм, а все-таки бегство, уступка или ступор, то у вас есть все шансы стабилизировать свою самооценку до положения «ты окей, я окей». И начинать нужно, конечно же, с себя. То есть принять себя таким, какой ты есть, со своими недостатками и достоинствами. И автоматом начать принимать всех остальных людей, что все имеют право на существование, все окей. И это свобода от влияния других людей на самооценку и самоценность.